Здравствуйте, друзья! Рад приветствовать вас на канале. И сегодня я хочу попробовать осуществить свой давнешний план. А именно, сделать финскую свечу. Это, конечно, не новое изобретение, но, тем не менее, я ее ни разу еще не делал. И в основном, как я смотрел, делают ее при помощи бензопилы. Бензопилы у меня нет, да и в моих условиях, в которых я обычно бываю, то есть это пешие походы, а не на машине, таскать с собой бензопилу расточительно и тяжело. Поэтому выпиливаем вот такой чурбачок, ставим наш чурбачок на твердую поверхность и смотрим. Вот, кстати, как наносить удары. Вот здесь видна трещинка такая, не знаю, заметите ли вы ее. То есть по ней наносим вот по этой плоскости удар, и он должен расколоться. Но в чем здесь состоит сложность, что расколоть его надо не до конца. Не до конца. Поэтому удары наносим не сильные, чтобы до конца наш чурбачок не раскололся. Вот так. Вот хорошо раскололся. Сейчас надо будет проколоть, повернуть его по 90 градусов. И вот в этой плоскости тоже поработать с ним. Это будет, я так думаю, несколько сложнее. Потому что в этой плоскости он не работает. Ага, пошел процесс. Теперь главное не переборщить. Ага, все, хорош. Теперь смотрите, что я делаю. Я заготовил несколько вот таких палочек. Для чего? Для того, чтобы сделать распоры. То, что у нас здесь мы не попадали несколько раз по одному и тому же месту, это наоборот хорошо. Будет лучше заниматься огонь. Вот. Так что за счет этого не надо беспокоиться. А мы сейчас наносим ударчик вот по одной части. Вот по этой. Видите, она пошла трещиной. И теперь в трещину мы вставляем нашу палочку для распорки, чтобы трещина не закрылась. Вот так вот. Все, обломили ее. Видите, трещина не закрылась, трещина осталась. Также делаем и с другой стороны. Ну, здесь даже вставлять, наверное, палочку не надо. Она у нас почти, как говорится, открыта, даже не закрывается. Как бы не сломалась, наоборот. Все. Вот так. Все. Вставляем палочку с этой стороны. И с этой стороны.
В результате получаем вот такой раскрытый пенек. Вот эти, как я уже говорил, места быстрее возьмутся, загорятся, поэтому это нам только плюс. Спросите, для чего все это? Для чего такие манипуляции производить? Зачем вообще разводить этот финский костер, финскую свечу? А потому что этот костер можно практически поставить на снег, на уплотненный снег, утоптать снег и не бояться, что он у вас утонет, так как все тепло должно идти вверх. Сейчас мы это и попробуем. Тут я приготовил растопочку. Вот такие, значит, веточки еловые. Это самая лучшая растопка. Единственное, что не надо торопиться поджигать ее. Надо сейчас все уложить внутрь, чтобы она начала гореть именно вот здесь, в щелях. Очень большая ошибка многих, кто разводит костер, это то, что костер разводится, поджигается, вернее, до того, как все приготовлено. То есть вот растопку принесли и подожгли. Растопка в результате сгорела, а дрова для костра не заготовлены. Дрова не подожглись. Вот. Итак, поджигаем. Прошло 2 часа напряженного труда, подтапливания нашей финской свечи. И смотрите, какой результат. А результат вот. Никакой. Пламени нет. Она тлеет где-то внутри. Жар, да, жар сверху идет. Но 2 часа тратить на то, чтобы получить вот такое, как-то я считаю, мягко говоря, нерентабельно. Вот. Но сейчас мы на этом жару все равно пожарим шашлычок небольшой из колбаски с сыром. В общем, используем для приятных ощущений. Возможно, надо было сделать, конечно, побольше чурбачок и потолще, раскрыть его побольше. Тогда, может быть, результат был бы другой. Но вот, как говорится, опыт – сын ошибок трудных. И гений парадоксов друг. Александр Сергеевич Пушкин. Совершенно случайно, так сказать, пришло решение проблемы. Смотрите, свеча вроде как заработала. А что сделали? Да, тюкнули топором сверху, да и все. Один кусок отпал. Появился огонь. Решили полностью располовинить на все 4 куска, и вроде жар стал больше, появился огонь. То есть сейчас можно смело ставить чайник, сковородку. Я думаю, все получится. И в следующий раз мы, наверное, так и попробуем. Сразу располовиним на 4 куска, а может и больше, смотря какой будет, какая чурка по размерам. И тогда уж у нас наверняка заработает. Поэтому не пропустите это видео. Поставьте колокольчик, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик, чтобы не пропустить это и другие наши видео. Кому было интересно, отметьте видео. Напишите в комментарии, какие бы опыты вы хотели поставить. И мы, наверное, с удовольствием их тоже поставим и опробуем.
Ну а я прощаюсь. Пока-пока.